64 квадратных метра в самом центре города Сочи. Прекрасно сдается и в сезон, и не в сезон. Полностью укомплектована мягкая мебель, телевизор, техника, кондиционер, столовая зона, кухня, санузел, полотенце, мыло, зеркала, все есть. Спальня первая. Постельное белье, матрас, подушки, все уже есть, ничего не нужно покупать дополнительно. Обе спальни объединены большим хорошим балконом.